Вот у нас подовая печь. Печь камин Игнат с верхней духовкой. Вот. Верхним розжигом разожгли полную закладку. И вот можно посмотреть, как пламя чисто горит сверху. Вот, разжигается постепенно. И чем дальше, тем больше количество дров вовлекается в процесс пиролиза и горения пламенем. Ну и через боковые эркерные дверцы хорошо видно пламя. Соответственно, эркерная дверца способствует быстрому обогреву помещения, что весьма актуально для загородных домов, которые требуют по приезду хозяев достаточно быстро обогреть помещение, в котором находится печь. Данная печь установлена в проем. Мы потом снимем со стороны спальни ее заднюю часть, заднюю стенку. И, соответственно, эта печь греет два помещения. Ну, вот пламя уже спустилось пониже. 2/3 закладки уже объяты пламенем. И сейчас мы попробуем открыть боковые для подачи вторичного воздуха, посмотреть, насколько изменится процесс. Ну-ка, одну. И теперь... Ну, проходи. И теперь вторую. Вот. Я не знаю, видно ли на экране, но вот визуально появились в задней части закладки. Туда врывается воздух, поступающий вот через боковые эти отверстия. И там получаются такие микрофакелы. Но боюсь, что плотности камеры, вернее возможности камеры не дают нам это с вами увидеть. Остается верить на слово. Вот. То есть вот эти поддувала у нас открыто, и такое ощущение, что произошло. Ну и надо сказать, что у нас, конечно, закладка в данном случае не вполне полная, то есть немножко недоложено дров, поэтому, ну, как бы закладывать дров надо поплотнее, то есть побольше, то есть насколько это горнило рассчитано таким образом, что дрова нужно заполнить, все пространство горнила заправить дровами и разжигать сверху. И тогда создается хорошее тепловое напряжение, то есть, соответственно, чтобы дрова хорошо горели и чисто, нужно, чтобы температура в горниле была выше 600 градусов. Ну и для этого нужно класть достаточно дров, потому что в данной печи горнило достаточно большое. Ну, собственно, оно рассчитано на то количество дров, чтобы с одной закладки печь-камин прогрелась должным образом. Ну, сейчас дадим общий план. Чтобы его посмотреть во весь рост. Ну вот, обратите внимание на очень удачное решение, которое придумал Марат, который строил этот дом и сейчас занимается отделкой. Вот он вместо оштукатуривания горизонтального патрубка предложил отделать его вот таким симпатичным нержавеющим листом. В общем-то, решение и дизайнерски, и технически очень выигрышно. И смотрится хорошо, и работает. То есть защищает патрубок от перепадов температур, от скопления пыли, то есть легко чистить. Вот. Ну, как бы так. Ну, вот, собственно, этот Марат. Марат, улыбнись публике. Сделай дяде ручкой. Вот, спасибо. Ну все, на этом съемку заканчиваем.